Это самый лучший и практичный плинтус для вашей квартиры. Если вы не хотите переплачивать лишних средств и точно хотите получить классную практичность, то вам не нужен скрытый плинтус, вам не нужен МДФ плинтус, пластиковый или теневой. Вам нужен обычный накладной плинтус, но из дюрополимера. Особенность в том, что он не боится воды, он легко реставрируется и может краситься абсолютно в любой цвет. За счет подобного решения получилось красиво, практично и очень выгодно.